Смешиваю белую и кусочек розовой глины. Катаю колбаску. Смешиваю белую, голубую и розовую глину. Разделяю на две части и катаю две колбаски. Соединяю все вместе с розовой посередине. Расплющиваю, складываю, растягиваю, складываю, растягиваю, складываю. Подравниваю края, растягиваю, снова складываю. Так до тех пор, пока переход не станет плавным. Катаю розовый шарик, вытягиваю низ. Накладываю прямоугольник с плавным переходом сверху. Ножничками вырезаю ножки нашему осьминожке. Пальцами их слегка сплющиваю, зауживаю к краю и загибаю. Катаю белый шарик, расплющиваю, слегка подправляю. Это у нас будут глазки, голубой и черный зрачок. Прикладываю к осьминогу. С помощью стека делаю ротик. Улыбающийся. Черной глины делаю реснички. С помощью перламутрового порошка тонирую. Вот такой забавный, веселый осьминожек с жемчужным блеском, плавным цветовым переходом у нас получился.